Саранская улица Александра Невского, которая долгое время не видела никакого ремонта, кроме ямочного, пусть не полностью, но обновится. 900 метров одной из ключевых автодорог города уже начали ремонтировать. Полностью перекрывать не стали, организовали реверсивное движение. На этом участке срезали верхний слой асфальта, меняют пришедший в негодность бордюрный камень, начали укладку выравнивающего слоя. Финишным будет щебеночно-мастичный асфальтобетон. В планах также ремонт прилегающих тротуаров, установка дорожных знаков, нанесение разметки. Раньше на состояние этого участка регулярно жаловались жители города. После завершения ремонта, по идее, жалобы должны прекратиться. По крайней мере, лет на 6. Именно такой срок гарантии предполагает контракт, заключенный с подрядчиком.